Бомбая. Чё, зачем? Оружие нам. Да я что-нибудь найду. Ну О, как хочешь, я тебе предлагал. Уже пальто нашел. О, я нашел. Что нашел? Я Скар нашел. Третий рюкзак. Окей. Дробовик. А, хотя не, возьми дробовик. Если будет Кар у кого-нибудь, То мы тебе его Ну, не или И дадим. прицел X8. ну, и прицел X8, а лучше X15. Ну, 15 только было, папа. Что глубянка не раскатывает. Ну, Хочу фигня. раскатывать. О, Сань, Я- нашел тебе арбалет. Охуенно. Оружие победы. Да. Будешь ван Хельсинга. Ты хотел достать. Блять, третья подщечка. Влад, Влад, У а чё меня- там? У меня возле со мной кто-то есть в соседнем доме, Да-да. который метку поставил. Да-да-да-да-да. Скорее всего. Меня кажется, возможно, кары забрали. В соседнем слева, справа, где? Конкретно скажи. Где метка стоит? На метке. Да, чувак, есть, слушай, шаги там. А это ты Есть? был? Не-не-не. Да, вот, скорее всего, там. Да-да-да, есть шаги, есть шаги. Вижу! Положил! Убил! Блять. Красава, Вован. Еще один сушиги. А это может я? Может быть ты. Гранатки есть? Нет. А где ты его убил? На улице. На улице? Да. Я ему шлем сломал, заебись. Окей. Блять. О, граната? Блять, что это было? Моя Зэс, ты привет. кинул? Да. Да я кинул. Пиздец. Тут калаш. Кажется, если еще кому-то лежит. Кажется, еще лежит. Я- Я... надо. Бегу. Нет, это, по-моему, бот. Не знаю. Я по дому только что побегал. Да, на втором этаже там вместе с сумкой лежит. Вижу еще одного чувака. Блять. Отходи! В сторону, влево. Положили. Хорош. О, Сань, красавчик. А мне нужно хиляться. Прикроете? Да. Справа чекай. Мгм. Я налево иду. Блять. Вроде патронов? чисто. Мне нужны 7,62. А, тут еще твои патроны. Мне нужно. 72, вот здесь лежат два магазина. Ему хватит, у него там будет так. 60. Уже Тебе нет. я говорю. Зэс, тебе говорю, вот здесь лежат. Знаю, я чекал. Смотрю. У меня, блядь, место. У кого какие прицелы? Ни у кого никаких. У меня есть для Голографический. тебя компенсатор. Короче, смотри, вот тут лежит, Саня, забирай, вот тут. Смотри, забирай, что надо. А я уже смотрел. Что это такое? Подо мной. Там подщечка и компенсатор на себя. А мне это никуда не На лепится. снопу, У меня... блядь, На снопу. подщечка и, блядь, увеличивает. во. Блядь, компенсатор. Прикольно. А я думал, оно подсвечивается, когда наводишь на него. Оказывается. Шаги! Зэс, через стенку. Чё, где? Блять, он не выстрелил! Все нормально. Прикинь, он не Где он? выстрелил, он стал перезаряжаться за стенкой. Вон, блядь. Прикинь, Зэс. Я выхожу, он начинает передергивать и стрелять. Прям как ты любишь передергивать. Ты где-то гараж должен быть с машиной. Типа, отлично. Мы на Йоло, мы по полю. Угу. Смотрим по сторонам. Чё, Ну, блядь? я Я тоже. первый, если что, лягу. Да не факт. Чем? Я сейчас сильно бегу на похуй. Зэс подтвердит. Это мы, в принципе, Йо. все на похуй так побегаем. Но в большинстве случаев. Слева эти домики ебнутые. Право. Право, домики ебнутые. Хуй. Дезинформатор. Право. Толчок. Дверь не волшебная. О, Далеко? машинка. Да мы уже доехали. Зэс, давай за руль. Ладно.
О, как раз на груз наш поедем. Саня! Ну, Съеби с А руля. как переключить? Ctrl-4 нажми. Стей. Перейди на поле, давай. Впереди человек, впереди Да, человек. впереди. Дерево! Я налево смотрел. Вон, он лежит. Поехали. Пойдем туда. Где он там слева? Где-то на 105. Это на 15. Нет, на 15. Где там ты, блядь? снизу. А, там еще кто-то был? Я видел, Да, там чувак, я же тебе сказал, в плаще лежит. этого не видел. Ай-яй-яй. Саня! Вон он сверху. Вон он. Залил его, залил его. Нет, он лежит, чувак. А, да. Вырубил. Добил. Добился. Ай, сзади, блядь. Сзади, вон за деревом. Выбил, блядь. Ладно, бегом. Блядь, там еще мотоциклист Хуй на ебучий. него. Саня, ой, Влад, он залитый, прям в хламину. Я убил, я положил его, точнее. А, давай, Ага. поднимай кого-нибудь. Мерси. Он вон ползает за деревом. Хорошо. Видите? Нет, Угу. Я полю его кончу, блядь, если он что-то сделал. нет, ты, Саня, меня, ладно, ты кончай. Я поднимаю. Да он ждет смерти. Выстрел рядом, слышал? Сейчас. Это я, это я. Саня. По мне. Нет, Нет, блядь, нет. по мне стреляют. По мне стреляют, на 210 стреляли. У меня бинтовый килл это. Ребят, я принесу сюда. Саня, лечишься? У меня бинтами, блядь. Я взял из 2 прицел еще. Я Стреляют, взял все откуда патроны. Блядь, я Сюда, живи. Саня, заползай. Далеко стреляют. У Да, меня что-то ХП так Всё, всё. кончает. И по мне стреляют, меня видят. Я Влад, хиляюсь. к нам. А, ты взял хил? Нормально. Да, Откуда он стреляет, блядь? Не знаю. вы знаете. Сань, сюда. Хил возьми. Как ложить? Хил возьми. Ага. Мотоцикл едет, это, наверное, те парни. Они сверху, видать. Вон он, я вижу одного. Где? Где? На В, 255 или просто В, за деревом. Вижу. Убил. Убил. Красава. Тот мотоцикл еще обстреливал, где-то на 195 в леске. Группа находится. Нижнего полутана? А нет, не упал. Вышли? Нет, они возле дома заехали, Он один. Попал. Саня в даун ушел. Первый этаж, на первом этаже. Угу. Я приближаюсь. На мотоцикле туда рядом со мной едет. Убил. Ага, все, он сразу умер. Бегут в Вон, поле. вон. Бегут в поле. Азимут 345. Да, за домом. 345. Видел Это с одного? мотоцикла убил, да? Не знаю. Слева в домике один. В этом домике кто-то. Да был. нет, убил. И... Убил я его. тут еще один чувак, Я Последний знаю. домик. Я же сказал. На крыше стоял. Я иду на крышу. Блин, тут еще один кар лежит. Время, кстати, какой разаться будет. Да? Ой-ой-ой-ой-ой. Он уже спускает. Залил, бегите. Сейчас пустые приму на ускорение. У меня нет бустов. А у тебя хп нормально. Бежим. На всякий случай. Вот, тут. Солнечный круг. Я надеюсь, я здесь поднимусь. Да. Поднимись. Надо будет допоинять этого пацана. Сань, там в домике никого нет? Что ты так, блядь, свободно туда забежал, мне что-то. Так, я слышу. В этой Да. деревне стреляют.
Хотя нет, не так уж сильно. Где-то слева стреляли. Далеко не разбегайтесь. Слышу шаги. Далеко не разбегайтесь. Нет. Мгм. Саня, далеко ушел. Где-то прямо на 165 в домике кто-то либо на крыше, либо что, на улице стреляет. От Я меня услышал 165. какие-то шаги. Домик. Пойдем проверять, что. До Химсу там. Чё, короче? До Химсу там проверять. Жал. Пусты. Чисто. Чисто. У меня броник сломан. У меня У тоже. меня 110. У меня 165 Ну, осталось. это чисто, как раз броник. Я взял? Блять, не взял. Какого хрена? Я взял. Да, давай в этот гараж ебучий, на второй этаж куда-нибудь забуримся. Таня, круг. Я вижу, я уже у вас. Дай бустов, если есть. Хотя бы Давай. парочку. Нет. Ко мне. Дверь открыли, да? Да, я закрыл дверь. Справа, там Миша полетит. Блядь, через весь город бежать, заебись. Давайте вниз. Окей. Давайте по этой, по вот этой стороне. Да, тут не выйти. Да, за мной, двигаем. Не шифтите. Тихо, аккуратненько. Спокойненько, по краю круга. Меня впереди человек. Вижу. Двое. Двое, один вниз, один направо. Слева. Блять, слева еще один с калашом. Ладно. Сзади там. Где Зец там рядом. Я хилюсь. Не пиздец. Убил одного. Круг, мать вашу! Блядь. Оказывается. Бегите, голубцы. Кто может? Пока, Сань. Ты просто сейчас сам себя убил. Да похуй, я все равно не добежал. Блядь, добежал бы тут, сука. Блядь, нет, не добежал бы все равно далеко. Фига там бойня была просто. Ебать КС! Ебать КС! Я переключиться теперь не могу, как Саня. Их там двое или трое, блядь, с одной команды. Блять, я не могу!